Sound Correct. coming? Sound Yes. coming? Yes, sound Sound is coming. coming? Yes, Yeah? everything is okay. Yes, we can Okay. see you. We can hear you. Okay. Or no, or एट कनेक्शन ने ये फिर से कराया था क्या? हरि बोल, हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, हर्षवा, हर्षवा, चलते चलते भी आ गए, दरवाजा बंद करो, हाँ माफ कर, और रोटी करें बनी, रोटी बोटी करें बनी। हरे श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद Hare Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaur Bhakta Vrinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare जय राधा माधव जय कुंज बिहारी जय राधा जय राधा माधव जय कुंज बिहारी जय गोपी जन बल्लभ जय गिरिवर धारी जय गोपी जन बल्लभ जय राधा माधव जय कुंज बिहारी जय राधा जय जसोदा नंदन जय ब्रज जन रंजन जय ब्रज ये
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Gurudev, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Nindai Gaur, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Nindai Gaur, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Hari Bol, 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 Hari Chakshurunmilitam yena tasmai Sri Gurave Nama Gurave Gaurachandraya Radhikaya Istadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadbhaktaya Namo Nama Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhaivacha Patitanang Pavanibho Vaishnavibho Namo Nama Vrindavi Tulasi Devgai Priyai Kesavastacha Krishna Bhakti Prajadevi Satyavatai Namo Namo Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Svasadhi Gauru Bhakta Vrinda Bala Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Bala Gurudev ki Jai Srila Prabhupada ki Jai Jai Gaur Brahmanande Hari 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 Bol Hari Bol Hare Krishna yesterday you heard how Haridas Thakur he told oh Mahaprabhu I am the very very fallen person I am very very fallen person I am Sukhbati, the Muslim Tamil. Yeah. When somebody touched me, they can do, you know, they can do sawar. And I am very insect, you know. But when somebody takes darshan also, he can, you know, become impure. I am the neglect of all caste, you know. I am very, very sinful person. But you are such a person, you know, such a person, you liberated to me, you know. So. They're telling Dayat Sri Krishna Chaitanya Prabhu Dayakara More Toma Vina Ke Dayalu Jagata Sansare Patita Pavana Heto Tabavatara Masama Patita Prabhu Napai Vyan. So this is a this is the Premananda Thakur is telling why you are came this world. Well, Patita Pavana Hetu Tavavatar. So you are came to this world. You know, you are liberated to fallen person.
Yeah, but I am is the most fallen person. I am is the most fallen person. So kindly liberate to me. So Haridas Thakur, Haridas Thakur, he gave so many examples. Whom you are liberated? Well, you liberated to Prahlad Maharaj. Prahlad Maharaj, he took birth. He is the son of Hiranyakasipu. He also took birth. He is the demonic family. Yeah, demonic family. But when the Prahlad Maharaj, he chanting this holy name, doing bhajan, this father, he tried to kill to him. Well, you cannot chant this holy name. You cannot chant the Lord name. If you chanting my name, why? I am conquered the heaven planet, earth planet, hell's planet, every place I am conquered. I am. Yeah. I am is the supreme personal Godhead. So you are worshipped to whom? Yeah. But that time, Prahlad Maharaj will no, you are not supreme personal Godhead. His Lord is the supreme personal Godhead. You know. So that time he becomes so angry and try to many way he tried to kill him, you know. Throw on the top of the hill, put the fire, throwing the oceans, and put in jail, and put the front of snake, animal, but not happening anything. Why? If Lord protect to somebody, anybody cannot do anything to him. Why? Lord is the protect. And last time, telling, where are your Lord? Well, my Lord is the everywhere. Well, your Lord present, this is the pillar. Well, yes. I am sir, my Lord there. Then he went when he take this clay and do prahar. That time what happening? Narsingdev himself, he manifested and killed the Hiranyakasipu and he protected Prahlad Maharaj. So he is telling, O Prabhu, are a very, very merciful person. You liberated to protect to all devotees. Yeah. Вчера мы продолжали слушать историю, как Махапрабху звал своих преданных, рассказывал им их прошлое, будущее, и как преданные затем возносили молитвы Господу. Вчера мы слушали о Махапрабху и о Харидасе Такуре. Харидас Такур с глубоким смирением говорил о себе, что он, Харидас Такур, самый падший, что он ниже человека в порождениях, что по рождению он вникастовый. И поэтому, если кто-то до него дотронется, он должен будет принять омовение. Харидас Такур говорил, что если кто-то посмотрит на него, он уже получает греховные реакции. Если кто-то произнесет его имя, имя Харидаса Такура, он тоже станет грешником. Так Харидас Такур с большим смирением говорил о себе. И затем он возносит хвалу Богу. Он продолжает. Господь, Махапрабху, несмотря на то, что я настолько ничтожный, настолько падший, настолько греховный, ты освободил меня, ты защитил меня. И также ты помогаешь другим преданным. И Харидас Такур начинает перечислять, каких преданных спасает Господь, приводит конкретные примеры. Очень важно понимать, что Господь спасает, когда мы находимся в положении падших. Например, Примананда Такур поет «Пати тапавана хету тава аватара». Господь для кого нисходит? Для патита павана. Он нисходит для падших, чтобы одарить их милостью, спасти их от того бедственного положения, в котором они находятся. Поэтому Господь помогает тем, кто в нужде. И Харидас Такур приводит примеры. Первый пример – это Прахлада Махарадж. Его отец Хираньякашипу возомнил себя Богом, потому что он завоевал землю, он завоевал райскую обитель, завоевал ад, и поэтому говорил своему сыну Прахладе: «Если ты повторяешь чьи-то имена, повторяй мои имена, поклоняйся мне, ведь я завоевал все три мира, поэтому я Верховный Господь». То Прахлада Махарадж говорил: «Нет, ты не Верховный Господь». И, слыша это, Хираньякашипу приходил в ярость. И что он только не делал со своим сыном, чтобы переубедить его и заставить его поклоняться ему, а не Господу. Он бросал Прахладу с океана. Он бросал его в огонь. Он бросал его с высоты, то есть вниз бросал. Он помещал его к змеям ядовитым, чтобы они его ужалили. Он бросал Прахладу Махараджа под ноги бешеным слонам. Но ничего с Прахладом не происходило. Хотя Хираньякашипу старался всячески убить Прахладу Махараджа, поскольку тот не принимал, что Хираньякашипу Господь, и не хотел поклоняться ему. Прахлада Махарадж стоял на своем. И ничего в итоге не произошло с Прахладой Махараджем. Более того, в конце Хираньякашипу
совсем озверев, сказал: «Где твой Господь? Кому ты поклоняешься?» Прохлада Махарадж ответил: «Мой Господь повсюду. И здесь, в этой колонии тоже?» — спросил Хираньякашипу. «Да, и здесь, в этой колонии тоже». И тогда появился весь Симхадев и покончил с Хираньякашипу. То есть это пример, как Господь защищал Прохлада Махараджа. Хотя его пытались всячески убить, с ним ничего не произошло. Yeah, finish? Yes. Yeah. Balava Prabhu, you also liberated to Panda, Pancha Pandav. You are liberated, you know. What happened one day, you know, Durvasa, he came to house of Duryodhan, you know. And Durvasa, who is the Durvasa? He is the incarnation of a Shiva, you know. So Duryodhan, he prayed to so many preparation. And when Durvasa, you know, became happy, well, what he want? Benediction. But Duryodhana, he want, how I can kill these five Pandavas, you know? Then my enemy is finishing. Then then he know, Duryodhana, you know, this is the sun god. He gave one part to Draupadi, you know? Draupadi, Akhaya Patra. Unless until Draupadi, she did not eat, then he did not finishing this part, you know. But when she eat, then what happened? He is the finishing, yeah. Now, when Durvasa, that time Duryodhana, he know Draupadi, this time he is the eating, you know. So when Durvasa asking what he wants benediction, then Duryodhana telling, oh, now Panchapandav already eat, Draupadi also already eat. And when Draupadi is finishing this part, oh, if you get benediction, my brother also staying very near to here, you know, they are Kamyaban, he can go to there, and also you accept to service from them, you know, accept service from them. Then Durvasa with 10,000 his disciple, now he went to Kamyaban near Draupadi Panchapandav, and when Yudhishthira Maharaj saw, then he became so afraid, you know, afraid why? He know he is the incarnation of Shiva, you know, when little bit, you know, very quickly he also happiness and very quickly also becoming angry. Yeah. Now necessary some sadhu came, then what is your duty? If some must have paid something to them. Then they are become so afraid. What can I do now? I am not staying kingdom, you are nesting in forest now. Yeah. Then telling, oh, Durvasa, now you can go to you know, Bimala Kunda and take Savar, you came, you are trying to prepare some prasad for him. Yeah. When he went, then everybody sit down. Then Yudhishthira Maharaj telling, I think today is our last day. Today maybe he gave curse, you know, maybe you are become, everybody die. Then telling, asking, oh Draupadi, Krishna, if he love to everybody, but he doing so much love to you. Always Krishna telling, you are my Sakhi. So now you can remember him to Krishna. Now Draupadi sit down. And Krishna, where now the Dwaraka and the Kamyaban is so far distant. Now Draupadi from this core of heart telling, oh Patit Bhavan, oh Syam Sundar, oh Dinabandhu, oh Prabhu, always you protect your devotee. When coming any problem, devotee, always you protect. This five Pandavas, they are your devotee. Yes. Now coming very furious time. So you can save to us. That time, in Dwaraka Rukmini, you know, she makes so many preparation. And now she gave just to Krishna. Now Krishna now start to eat. But that time, Draupadi see the culling. Mm-hmm. Then Krishna left this plate and telling, oh, Rukmini, today I am go to, you know, the five Pandavas now coming so much disturb this life. Then telling, oh, Prabhu, Rukmini telling, oh, Prabhu, now first you can take prasad, then you can go. But today I can eat prasad, house of Draupadi, my Sakhi's house. I have no time. Then Krishna, you know, very Krishna, very quickly and came. And Draupadi closed his eyes. Now Krishna knocked this door. Well, Draupadi, tell him, how possible Krishna here, now Krishna Dwaraka. But he had closed his eyes, then he saw, oh, Krishna is there, you know. Here again, teach to hear, yeah. If by core of your heart, you know, if you
calling to Krishna any difficulty time, always Krishna help you. You know, always Krishna is the protect you. Then telling Krishna when came, Draupadi understand, now our all problem now solved. Why? Krishna now is the king. Telling, when Krishna he came, hello Draupadi, I am so hungry, you know. I want something. Then Draupadi telling, oh Prabhu, so I am invite you, calling to you. Now Dhruvas are 10,000 disciples. If he came here, but here not our kingdom can make something paid to them. You know, you are staying in forest now. Hello Draupadi, I am so hungry. First you can pay something, then what is the, your problem you can tell. Then telling you bring this pot, your akhaya patra. Hello Prabhu, you know, unless until I did not eat, I can pay the whole world. When I eat, it's finishing everything. Well, you can bring this pot. When bring there, so there one rice. Well, bring one glass water. And Krishna only eat one rice and drink water. And telling, oh, my name is the Vishwambhar. You know, my name is the Vishwambhar who is the maintaining whole world. Now today I am completely satisfied. Whole world becomes satisfied, you know. When Krishna telling this thing, then this all receives, you know, belly becomes big, big, you know. Maybe they are thinking today you are eating rasagulla, pizza, pasta, bors, and maybe today you are eating so many preparations and eat, you know, so many, maybe until neck, you know, you cannot able to eating some hajmola. No? So then Krishna telling, oh Bhimsen, you can go calling this all rishi. Well, Prabhu, why invite to them? They are call. Well, you don't worry, take your club and go. And when go, Bhim, when they are served far away, Bhim coming with club. Well, you are, you know, you cannot eat any, you know, any grain, you know, then become vomiting. You know, we don't know how our belly is the pool. Then they are very afraid. They are left their place and run away. And when he go and gave benediction to Yudhishthira Maharaj, your enemy became finishing. Meaning there gave curse to Duryodhana, you know. And there came to kill Pandava, but now he gave to curse to Duryodhana, you know. Well, your all enemy became finishing. And then here is telling, oh Prabhu, how when some devotee coming, problem, how you protect to all devotees. You know? Следующий пример, который приводит Харидас Такур в своих молитвах Махапрабху. Говорят, как... Окей. Hare Krishna. You are listening? Кришна Камени, по-моему, вылетела. Гуру Махарадж. Yeah. Krishna Kamini, now we'll connect now, again. Yeah. I'm here. Okay. Итак, Сатанда легко сошёл по риоридуа. Итак, Харидас Такур продолжает дальше молитву Махапрабху. И второй пример, который он приводит, это пример с пандавами. Пандавы однажды оказались в большой беде. Как это произошло? Однажды Дурваса Муни пришел в гости к Дурьодане. Дурваса Муни – инкарнация Шивы, воплощение Господа Шивы. Поэтому он очень быстро радуется, его легко удовлетворить. Но он также и очень быстро приходит в гнев. То есть такая особенность у Дурваса Муни. Он очень легко гневается. И Дурьодана, зная, что придет Дурваса Муни, хорошо подготовился, тщательно. Он сделал очень много подношений для Дурваса Муни, накормил его, хорошо ему послужил. И Дурваса Муни, довольный Дурьодной, попросил, проси любое благословение, чего ты хочешь. Чего хотел Дурьодана? Он хотел уничтожить пандавов. Поэтому он следующее сказал. Он сказал, о Дурваса Муни, ты принял служение от меня в моем дворце. Недалеко от меня в Камьяване живут 5 пандавов. Пожалуйста, приди к ним и прими служение от них. Дурьодана сделал это со злым умыслом. Он знал, что пандавы находятся в ссылке, что у них нет тех удобств, тех возможностей, которые были, когда они жили во дворце. Он знал, что у Драупади есть волшебный горшочек, который подарил ей полубог солнца, Акшая Патра. Этот горшочек всегда полный, до тех пор, пока Драупади сама не покушает. То есть независимо от того, сколько гостей, независимо от того, какое количество людей нужно накормить, этот горшочек никогда не переставал подавать угощения. То есть из него можно было пищу извлекать фактически бесконечно.
Но до тех пор, пока Драупади сама не покушает. И Дурьодана знал, что Драупади настало уже время, когда Драупади сама почтила прасад, поэтому горшочек больше ничего не даст, поскольку Драупади также почтила прасад. И поэтому он знал, что пандавы в Камьяване, что у них нет возможности послужить хорошо, поскольку они не во дворце. Он знал, что Драупади уже покушала, то есть у них не будет возможности у пандавов накормить Дурвасу Муни надлежащим образом, потому что он был не один, с ним было 10 тысяч его учеников. Поэтому он сказал: пожалуйста, иди к пандавам, прими служение от них. И Дурваса Муни со своими учениками 10 тысячами идет к пандавам. Драупади уже приняла прасад. Все, то есть приготовить она сегодня больше не может. И когда пандавы видят Дурвасу Муни, они пугаются, особенно Юдхиштхира Махарадж, потому что он знает, как нужно вести себя правильно. Когда приходит садху святой, нужно приветствовать его и нужно чем-то накормить. Но у них нет возможности, потому что они не во дворце, а горшочек уже пустой, в силу того, что Драупади сама почтила прасад. И Юдхиштхира Махарадж говорит, что сегодня, возможно, наш последний день. Потому что Дурваса Муни — инкарнация Шивы. Он очень легко гневается. И если мы не примем его должным образом, а мы не можем принять его должным образом, значит, он проклянет нас. Поэтому, возможно, сегодня наш последний день. И Юдхиштхира Махарадж сказал потом Драупади: «О, Драупади, Кришна любит нас, мы его преданные, пандавы, но тебя он любит больше, чем нас. Он всегда говорит, что ты его сакхи, его подруга. Поэтому, пожалуйста, позови Кришну, попроси его о помощи, потому что Кришна...» Выключите, пожалуйста, микрофон. Понятно. Спасибо. «Потому что Кришна больше всего из нас любит именно тебя, Драупади». И тогда и они попросили Дурвасу Муни в это время пойти в Бималакунду и принять там омовение, чтобы какое-то время у них было в запасе. Они сказали: «Дурвасу Муни, пожалуйста, идите, примите омовение перед прасадом, мы пока сделаем для вас подношение, потом вы вернетесь и сможете эти подношения вкусить». И Драупади в это время, когда Дурваса ушел с учениками, закрыла глаза, сложила ладони в молитве и начала памятовать Кришну. Она говорила: «О Кришна, о Патита Павана, о Шьяма Сундара, о Динадаял, ты всегда помогаешь тем, кто в беде, ты всегда помогаешь своим преданным, пандавы твои преданные, пожалуйста, приди и спаси их». В это время Кришна был в Двараке. От Двараки до Камьявана огромное расстояние. И в это время Кришна должен был принять прасад. Рукмини приготовила для него и начала кормить Кришну. Но Кришна, услышав зов Драупади, не стал принимать прасад из рук Рукмини. Он сказал: «Рукмини, мне нужно сейчас отлучиться. Мне нужно пойти и спасти своих преданных пандавов. Они в Камьяване». Рукмини сказала: «Ну, пожалуйста, Господь, почти прасад, потом пойдешь и спасешь своих преданных». Кришна сказал: «Нет, у меня нет времени. Я должен спасти пандавов. И затем я почту прасад уже в их доме, в жилище пандавов». А Драупади в это время продолжала молиться Кришне, взывать к нему закрытыми глазами. Она молится ему и вдруг слышит стук в дверь. И слышит голос Кришны, который говорит: «Драупади, Драупади». А Драупади не верит, потому что Кришна мог так быстро оказаться здесь, потому что она в Камьяване, Кришна в Двараке. Она не верит в то, что Кришна так быстро пришел, но Кришна продолжает стучать в дверь и говорит: «Драупади, Драупади». Тогда она открывает глаза, открывает дверь и видит, что действительно Кришна пришел. И первое, что говорит Кришна, он говорит: «Драупади, я так голоден, пожалуйста, накорми меня». Драупади говорит: «Господь, ну в этом наша проблема. Я не могу накормить... Я не могу больше приготовить прасад, потому что я уже покушала». Кришна говорит: «Нет, я такой голодный, пожалуйста, накорми меня, затем расскажи, в чем твоя проблема». Драупади говорит: «Но я уже почтила прасад, у нас ничего больше не осталось». Кришна сказал: «Принеси свой горшочек, который тебе даровал Бог Солнца, и посмотри, есть ли там что-то». И там осталась одна маленькая рисинка. Кришна взял эту рисинку, одну, скушал, запил водой и сказал: «Я удовлетворен. Я насытился, я наелся». И он сказал: «Поскольку я Вишвамбара, то есть тот, кто поддерживает все мироздание, если я доволен, все остальные тоже довольны». И поэтому все остальные почувствовали себя тоже сытыми, в том числе Дурваса Муни и его 10 тысяч учеников. И они были настолько насыщены, то есть они чувствовали, что они настолько сыты, что не могли больше съесть ничего. Они чувствовали, как будто бы они съели борща, пиццу, сабджи, риса. И такое ощущение было, что у них пища просто уже достигает горла. То есть они даже рисинку съесть больше не могли бы. И тогда Кришна сказал: «Бима, бери свою булаву
и иди к Бимале Кунди, там, где Дурвасы Муни и его ученики принимают умовение. А Бима сказал: «Ну, Господь, у нас же так и не появилось подношение для них. Ничего страшного. Бери булаву и иди к ним». И когда Бима пришел, когда он начал подходить издалека, Дурваса Муни уже испугался и его ученики, потому что они понимали, что Бима идет с булавой, Бима воин. Они понимали, что даже если для них приготовили угощение, они вкусить ничего не смогут, поскольку они уже очень сыты из-за того, что Кришна принял просад. И тогда они в страхе убежали, потому что даже если бы их позвали принять просад, они бы не смогли его принять всего того, что были уже абсолютно сытыми. И тогда Кришна сказал: «Дурьодана сегодня захотел причинить вам вред, послал к вам Дурьодане, но в итоге все обернулось против Дурьоданы». И это один из примеров, как Кришна всегда помогает преданных. И кроме того, в том моменте, когда Драупади звала Кришну закрытыми глазами, и он появился очень быстро, есть важная мораль для нас, важное учение. Даже если мы думаем, что Кришна далеко, но если мы в проблеме, если мы в беде, и если мы искренне из самого сердца взываем к нему, Кришна появится. Вот Драупади в этом примере была в Камьяване. Кришна был в Двараке, но он очень быстро пришел, потому что Драупади взывала к нему из самого сердца. Также, если и мы будем взывать Кришне из самого сердца, он очень быстро придет к нам на помощь. Yes, if your life is coming any problem, you from your core of heart, if you calling to Krishna, you know, Krishna he manifested, always he protect to devotees. Why? Krishna he promised to Bhagavad Gita, you know, pratijani name bhakta paranshati Arjun, you take promise. My devotee not destroyed my devotee. If you are rare devotee, Krishna's devotee, then Krishna always protect us. Почему так происходит? Потому что Кришна обещал в Бхагавад-гите через Арджуну. Он сказал: «О Арджуна, скажи всем, Арджуна Притягьяме, Мама Бхакта Праячати, провозгласи повсюду, что мы преданные никогда не погибнет. Поэтому если преданный настоящий, если он действительно преданный, и он взывает к Кришне, будучи в беде, то Кришна непременно придет и поможет». Yeah. So, Haridas Thakur gave another example. Oh, Prabhu, how you liberated to Ajamil also, you know. Ajamil, they're telling you, who is the he? His name is the Ajamil, Ajamil is Maya. Who is the complete observed this in Maya, you know. And when, you know, when he calling to Krishna, you know, calling to Krishna, he did not calling to Krishna. He calling this own boy, you know, his own children. Tell, oh, Narayan. Yeah, he calling to this own son. But which situation he calling to this son? That time, three jamdut, you know. What you are doing karma? Kaya, man, bhakya. You know, three way you are doing this karma. So, this three jamdut came to take to us. When he saw this jamdut, by force he wanted a headless planet. That time he was so much, you know, furious. And that time passing stool and urine passing, you know. That time in this mind not this mind is not one pointed. This mind is the restless mind, you know. The restless mind, that time he calling, oh Narayan, you know. Even he calling his son and very furious situation, passing stool, urine. Yeah, and so much afraid. But that time when calling Narayan, that time four Vishnu Duta came and protect to him. Yeah, protect to him. And kick this Jamdut, you know, kick this Jamdut. Well, how possible you came to take to this? This is the Ajamil, he is the Vaishnav. You know, they are telling he is the Vaishnavas. Well, how Vaishnavas? Well, last time he is chanting Lord's name, you know. And when he keep this son's name, Narayan, at that time, he free of all sinful activities. But when again to again calling, oh Narayan, you know how you are chanting this holy name. And last time he chanting this holy name, meaning, you know, last time when chanting, meaning, last time he also calling to Narayan. Well, when he calling Narayan, he calling this son, you know, he not calling Narayan, then telling Lord's name, for way, Lord's name he gave benefit. Sanketam, Parihasam, Stobham, Helanameva. You know, Sanketam means indicate. And Parihasam meaning by joking. Stob meaning when doing some kirtan. Yeah, Parihasam, Stobham, Hela.
elaborate in a negative way, you know. Before we take the Lord's name, this Lord's name always protect you. So he collect this son, you know, collect this son. The son will know this is name of a Lord, you know. Lord name he gave to son, you know. So anyhow, chanting Lord's name, he always protect you. Tell you, oh Prabhu, how you are liberated. It was Ajamil, you know. If Jamdut want take to him, but how you can protect to them. Следующий пример, который приводит Харидас Такур, объясняя, что Господь всегда приходит на помощь преданным, всегда защищает их. Это пример Аджамилы. Когда Аджамила был на смертном одре, поскольку он очень много грешил в своей жизни, за ним пришли три Ямадута, три посланника Бога смерти. Почему три? Потому что мы совершаем карму, мы можем грешить тремя способами. Кан, май, ман, бакья. Умом, телом и речью. И поскольку Аджамила грешил умом, телом и речью, за ним пришли три посланника Бога смерти. Они были очень устрашающие. И видя их, Аджамила от страха начал испражняться и мочиться. И в это время в страхе он позвал на помощь своего сына, которого звали Нараяна. Он закричал «Нараян!» Он звал на помощь своего сына, испугавшись посланников Бога смерти. То есть он звал. Он, во-первых, находился в нечистом состоянии, когда повторял имена Бога, поскольку он испражнялся и мочился от страха. Во-вторых, его ум не был сконцентрирован на Боге, он был напуган, он боялся за свою жизнь. И в-третьих, он звал даже не Бога, он звал Нараяну, своего сына, которого просто звали как Господь. И поэтому три посланника Бога смерти пришли за ним, но поскольку он произнес «Нараян», пришли также четыре вишнадута, поскольку Нараян, четыре буквы, поэтому пришли четыре вишнадута, посланника Господа, и сказали Ямадутам, посланника Бога смерти, как вы вообще осмелились прийти за ним и попытаться забрать его в ад? Он вайшнав. Вайшнав? Сказали Ямадуты. Какой же он вайшнав? Он грешник. Нет, он вайшнав, сказали посланники Бога, сказали посланники Господа. Потому что, во-первых, он назвал своего сына Нараяна именем Бога. И когда он сделал это, все его грехи уже аннулировались. То есть он очистился просто благодаря тому, что дал сыну имя Бога. Во-вторых, он постоянно звал своего сына «Нараяна, Нараяна, Нараяна, подойди, Нараяна, сделай это, Нараяна, принеси воды». Так же, как мы повторяем на четках Харе Кришна Махамантру, повторяем регулярно. Так же и он, регулярно произнеся имена Бога, как бы повторял его. И это тоже даровало ему благо. Кроме того, в последний момент, в момент перед смертью, он произнес тоже имя Нараяны. Тогда посланники Бога смерти возразили, но он же не звал Бога, он не звал Нараяну Господа, он звал Нараяну своего сына. И тогда вишнадуты сказали, что святое имя дарует благо и таким образом. Есть четыре вида намабхаза. Санкетям парихасьям вастопхам хейланам намава, вайкунтха нама граханам ашишатха хара веду. Четыре намабхаза, которые также даруют нам благо. То есть даже если мы не имеем в виду Господа непосредственно, но произносим его имена. Санкетием первое, когда мы зовем кого-то, как в этом случае. Аджамила звал не Бога, он звал своего сына. Но поскольку сына звали Нараяна, это один из видов намабхаза. Когда мы зовем кого-то, кого зовут так же, как Господь. Санкетием, парихасьямба, когда мы шутим над кем-то, используя имена Бога. Это тоже дарует нам благо. Стопхам, когда мы поем, например, в киртинах, в баджанах, мы поем имена Господа, и мы немножко их растягиваем. То они кажутся продолжительнее, чем они в норме произносятся, то они выше, то они ниже. То есть мы немножко видоизменяем произношение имени, когда поем, но это тоже дарует нам благо. Стопхам, хелана, когда кто-то говорит пренебрежительно, как бы не шутит уже, а пренебрегает более грубо. Это тоже дарует человеку, который произносит святое имя так, благо. И поэтому посланники Господа сказали, поскольку он произнес святое имя, неважно, что это имя его сына, он получил благо. Кроме того, изначально чье это имя? Это имя Господа. Он просто назвал так своего сына, но изначально это имя Всевышнего, поэтому он, несомненно, заслуживает блага. Yes, so Mahaprabhu, then he asking, oh, you know, they are teaching, you know, this holy name is so powerful, you know, holy name Lord, so necessary, Gurudev, when he gave to us chotki, you know, mala, not gave chotki, he gave to Krishna's was. He gave Krishna. So necessary this Kali Yuga, Lord, you know, he take the form of this Kali Yuga, he take the form of this holy name. Krishna and this name, they are not different.
You know, he the Harinam is the Mahaprabhu telling Iyaite Sarva Siddhi Haivi Sabhat. When you chant this holy name, when you chant this pure holy name, you can get all kind of perfection you got chanting one holy name. So necessary everybody, if Ajamil, he calling this is sun, you know, if free up all sinful activities, if you are nicely chanting, then what happens? So necessary every day you can chant some fix around, sit down, maybe front of a deity, maybe sit down front of a tulasi, you know, close this eyes from this core, from heart of a core, you know, necessary every day chanting some holy name. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Never mala keep the hungry. Gurudev telling, if one day you don't chant, meaning whole day, this is Krishna, this name not different, whole day Krishna become hungry, you know. He did not take shower, did not cloth, change cloth, did not, he did not eat anything. So necessary to never keep hungry this mala. Какова же мораль этой истории с Аджамилой? Посмотрите, как Аджамил повторял имя Господа. В каком состоянии? В нечистом, перед смертью, испорожняясь, мочась. И он звал даже не Бога, он звал своего сына. Но мы получили святое имя от Гурудева. И святое имя, которое он дал, четкие, которые он нам дал, это не просто бусики, это сам Господь. И поэтому даже если Аджамил очистился от своих грехов, произнеся святое имя в такой ситуации, в которой он оказался, нечистый, будучи перед смертью, то что обретем мы, повторяя святое имя в других условиях, повторяя его более внимательно, повторяя сконцентрированно, будучи в чистом состоянии? Конечно, мы обретем огромное благо. Поэтому нужно стараться каждый день выделять время, чтобы сидеть и сконцентрированно повторять святое имя перед божествами, перед Туласи, и с самого сердца взывать Господу. И тогда святое имя подарит нам высшее благо. Махапрабху сказал: «Их ахойте сарва сидхи хоя басабар». Харинам святое имя может даровать все совершенства. Какое совершенство имеется в виду? Кришна прему. Поэтому если мы повторяем святое имя должным образом, мы непременно обретем результат. Ведь даже Аджамила обрел благо. Yeah, if you're chanting this day, your mala became hungry. И четки никогда не должны поститься. Поскольку Гурудев дает нам четки, а четки — это сам Кришна, то каждый день нужно служить мали. Каждый день нужно повторять харинам. Если мы в какой-то день не повторяем харинам, это значит, что Кришна, поскольку четки — это сам Кришна, сам Господь, святое имя — это сам Господь. Это значит, что Господь постится, Он не меняет одежду, поэтому четки никогда не должны поститься. Какое-то количество кругов нужно повторять каждый день. Baby, you are one day you can stay hungry. But mala not keep you hungry. Вы можете сами поститься в какой-то день, но четки поститься не должны. Хорошо. Now Mahaprabhu asking Haridas Thakur, Haridas, now you can ask me any benediction, you know. You can ask any benediction. Then telling, oh Prabhu, if you want to get benediction, who is devotee worship to you, you know. Who is your devotee worship to you? You know, worship to you. I want to like this one dog of this house. You know, dog of this house. Well, why you are becoming dog? You know, why you become the dog? So telling O Prabhu, when they are eating prasad and throw, you know, eating prasad throw dog is they eat this thing. You know, when they throw anything, but this which by the if you have the, you know, sabaka in the devotee's house, then what happening? Then first he offering to Krishna, and this Krishna, this prasad take Radharani. After this prasad take Lalita Visakha. Then this prasad take to our Bhakti Vinod Thakur, Prabhupada, our Param Gurudev, our Gurudev, you know, all prasad they are gave to this. So when they are all prasad, when my Gurudev eating, and when he is the throw, then I can get everybody prasad, you know, everybody prasad. And if, so Narottama Das Thakur telling, if you very quickly want to advance the spiritual life, three things, very quickly he can fulfill your desire. One is the devotee's remnant, one is the devotee's charanamrita, and one is the devotee's food dust. Three things very quickly he gave to bhakti. So if he gave benediction,
I want your devotee, his house like this one, собака. Довольный молитвами Харидаса Такура, Махапрабху спросил, какого благословения ты хочешь? И Харидас Такур о чем попросил? Он сказал, Господь, если ты хочешь одарить меня милостью, пожалуйста, позволь мне стать собакой в доме преданных. Почему он попросил такое благословение? Потому что если в доме остается что-то, что хозяева не доедают, они отдают это собаке. То есть собака доедает за хозяевами. И если Харидас Такур станет собакой в доме преданных, что произойдет? Он получит остатки их просады. Ведь преданные все предлагают сначала Кришне, потом остатки пищи Кришны вкушают Шримати Радарани, затем Лалита, Вишака, Рупа Манджари, Рати Манджари. И так постепенно просад спускается по нашей парампаре. Его вкушают Бхактивинода Такур, Камала Манджари, Прабхупада, Шрила Прабхупада, Янамани Манджари, Парам Гурудев, Гурудев. И так постепенно просад спускается по парампаре и достается тому, кто находится внизу. И поэтому Харидас Такур молится о том, чтобы стать собакой в доме преданных и получить возможность вкушать этот просад. And I forgot. I remember. И кроме того, есть народ Мадас Такур поет, что есть три вещи, которые быстрее всего даруют бхакти. Это чаринамрита, вода, которой омывали стопы преданного. Это адхарамрита, то есть нектар его уст, его махапрасад и, кроме того, его наставление, его харикатха. И это пыль с лотосных стоп преданных. То есть чаринамрита, вода со стоп, пыль со стоп и адхарамрита, то есть харикатха и махапрасад, то есть пища, которую вкушали преданные. Быстрее всего даруют бхакти. Поэтому Харидас Такур молится о том, чтобы быть собакой в доме преданных и получать остатки пищи преданных. So Mahaprabhu became so happy. Then Mahaprabhu telling, oh Haridas, who is doing bhakti to you? You know, who is doing love affection to you? He can bring love affection to me. Well, how? They're telling three kind of devotees. You know, one is the kanishta, one is the madhyam, and one is the uttam. What is the signification of kanishta devotee? The kanishta devotee, the quality is the archaya mevhare japujam sradhayate. By love affection, he worship Archa Vigraha, Radha Krishna. But they are not doing so much love to devotee. Only they are doing so much love to only deity. But what is the symptom of the Madhyam Adhikari? Well, Ishware tad adinesu balisesu disasucha prema maitri kripa pekhya ja karoti sa madhyam. You know, Madhyam devotee, the qualification is the Ishwar, you know, he doing love, Ishware. Prem, you know, he doing love, prem to Ishwar and devotee, maitri, he doing friendship to the devotee and who is the atattvajna, who is the no so much philosophy, not knowledge, you know, he gave to mercy to him, but who is the enemy person, vidvesi, he always neglect. Well, this is the symptom of devotee, who is the devotee, he doing friendship to so the Uttama Adhikari, how much he doing respect to deity, he more doing respect to devotee. Why? He know, where is the Lord, is a residing, where? So Narottam Das Thakur telling, Tomara Hridaye Sada Govinda Visrama Govinda Kahe Namama Vaisnava Parana. Yes, so always Lord residing in the heart of a devotee. So always Lord is telling, here I am staying always heart of devotee. So Mahaprabhu telling, who is doing love affection to my devotee? You. He also doing love affection to me. Why? I am sitting the heart of devotee. And who is feeding some prasad to devotee? He also fed to me also. Why? I am sitting the heart of devotee. When my devotee became happy, I became happy. И Махапрабху, довольный Харидасом Такуром, сказал, «О Харидас, если кто-то любит тебя, почитает тебя, поклоняется тебе, это значит, что он поклоняется и мне тоже. Если кто-то выражает почтение тебе, он почитает и меня. Почему? Потому что есть три уровня вайшнавов. Первый — каништхатхикари. Каништхатхикари, то есть начинающие преданные, они знают, как выражать почтение божествам. Они знают, как служить божествам. У них есть вера в божества,
но в преданных еще не так много веры. То есть они больше верят в божества, чем в преданных. Мадхи Мадхикари, преданного второго уровня, ко всем относятся по-разному. Они любят Господа, то есть испытывают прему к своему Иштадеву. Они дружат с преданными, они помогают невежественным, и они пренебрегают теми, кто против бхакти. То есть четыре категории отношений. Господа любят, с преданными дружат, невежественным помогают, и с теми, кто враждебен бхакти, они отношения не поддерживают. Но уттама преданные, самые возвышенные преданные, они не делают различий, потому что они видят, что Господь присутствует везде. Он в сердце каждого живого существа. Народ Мадастакур поет «Томара хридоя сада говинда вишрама, говинда кахена мама вайшнава парама». Говинда сам говорит, где я нахожусь? Я нахожусь в сердцах своих преданных. Я всегда в сердце своих бхакт. Поэтому если кто-то кормит преданного, он кормит и Господа, потому что Господь в сердце преданного. Если кто-то почитает Господа, он почитает преданного, он почитает и Господа, поскольку Господь в сердце преданного. Поэтому если кто-то выражает почтение Харидасу Такуру, он выражает почтение в том числе и Махапрабху, поскольку Махапрабху, Господь, всегда находится в сердце Харидаса Такура. Yeah, okay. So Mahaprabhu, you know, so Mahaprabhu, he gave benediction to Haridas Thakur. Yeah. So what he gave benediction? He gave to benediction to, I am gave to you my love and affection. I gave to prem, my prem I gave you, you know, Haridas. Always, you know, you completely control to me. I am bound by your love affection. So I gave you benediction. My bhakti he got you. When all devotees listening, Mahaprabhu gave this prem bhakti, Haridas Thakur, then they are became happy and they are gave to Jai. Well, Sachinandana Gauru Hari ki Jai. Haridas Thakur ki Jai. You know, everybody gave to Jai. And Mahaprabhu дал тогда благословение. Он сказал, Haridas, я так доволен тобой, что я дарую тебе према бхакти. Я дарую тебе любовь ко мне. И услышав это, все преданные возликовали. Они начали возносить хвалу и Харидасу Такуру, и Махапрабху, услышав о том, какое ценное благословение дал Махапрабху Харидасу Такуру, услышав, что он даровал ему самое ценное — прему, према бхакти. So, everybody gave Jai. So, here telling, you know, this jati kul kriyadhan kichu na kare. If somebody thinking, oh, I am took birth very highest family, you know, highest family. Oh, I am so much wealth. Yeah, I am so much big reputation I have. So here telling, well, this is not happening, the spiritual life, not happening. The spiritual life, main thing is the love and affection. How much you have, you know, love, affection to Krishna, how much you have to arti vipralambha, you know, arti vipralambha to Krishna, this thing. And if some Vaishnava that took any and any family, you know, dynasty, but if they are bhakti, then it is great. But you are take very highest family, you are not bhakti. This is the easy life, you know. Yes. Почему Махапрабху дал такое благословение? Потому что он был полностью покорен любовью Харидаса Такура. Мораль этой истории следующая. Неважно, в какой семье родился преданный, неважно, какое у него происхождение, неважно, какое положение в социуме, неважно, какое образование, все это не имеет абсолютно никакого значения. Главное, сколько бхакти, сколько премы в сердце преданного. Именно это определяет его положение. Ведь даже если преданный внешне родился в семье низкого происхождения, но он совершает бхакти, то он возвышенен. Но если тот, кто родился в возвышенной семье, не совершает бхакти, не поклоняется Богу, то все бесполезно. Поэтому самое главное — это бхакти, это према, которая есть в сердце. И кроме того, очень важно, какое настроение разлуки. Сколько разлуки, сколько випраламхи испытывает преданный. Вот это главное. То есть сколько премы и сколько настроения разлуки, випраламхи. Yeah, okay. Now, you know, slowly, now he's the finishing now this charging, you know. Mm-hmm. Finishing charging now. So telling, asking anybody any question. У Гурудева зарядка садится, поэтому если есть вопросы, быстренько можно спросить. Можно. Хари Кришна, есть вопрос то очень нет, важный. Я вчера задам, вчерашний. Сейчас. Еще один, я озвучу, потом Индулека, уже сам. Индулека, Мани Манджари вчера. Индулека, послушайте меня. Мани Манджари вчера хотела задать вопрос, не успела. Давайте ее послушаем. Она вчера ждет, а вы вчера успели. Нет, это не я, этот преданный здесь задает вопрос. Не я.
Да, я подожду, хорошо. Окей. Не-не, задавай, Манечка. Потом нас еще тоже... Давай-давай, задавай, Андулеевич, я не успею, ничего страшного. Давай. Успеешь. Задавай. Я просто скажу Кришна Камени потом спросит, что вот если пища просадилась, можно ли потом ее помыть и опять предлагать Богу? Вот у нас тут спор между преданными, вот просят спросить. А что это просадилось? Попал просад на нее? Ну, коснулась просада. А. Да. Угу. И потом они моют и предлагают Богу. Дальше готовят. Можно ли так делать? Угу. Гуру Дев. Было. Джальди. If we offer him yeah, I can tell some of all devas in name, you know. Well, Nayana Mani Manjari Dasi ki jai. Jai Dhvani, Priyadamak. Mani Manjari ki jai. Jai. Nagari Dasi ki jai. Jai. You can tell everybody opening this Facebook, I can look this face. Guru Dev сказал всем включить камеры, чтобы он на всех посмотрел. Включите камеры, пожалуйста. And Lalita Sundari Masko Dasi ki jai. And Krishna Kamini Devi ki jai. Radhika Dasi ki jai. Narayana Devi ki Narayani. Where is Balaram? Narayani, где Balaram? Balaram уехал. Не в городе сейчас. Outside of city. Okay, okay. Dayanidhi Prabhu ki jai. Jai. Dayanidhi. And with him another devotee. What is his name? Данитхи, кто с вами? Как зовут преданного рядом с вами? Данитхи Прабу. What? Санатана. Санатана. Санатана Прабу ки джай. Джай. And Anirudha Dasi ki джай. Джай. And Kemaroho. And another Прабу, Anirudha wife name? Anirudha Прабу, как вашу супругу зовут? Хари Кришна. Я Анурадха, а мой муж Радха Раман. Анурадха. Анурадха. Анурадха Деви ки. Амала Кришна. Амала Кришна Дас ки джай. Наяна Крашняр. Наяна Мани Манджари ки джай. And this is the Indulekha Ishwarpuri Maharaj ki jai. And Sanatana Prabhu ki jai. And Damodara Das ki jai. And Shamananda Das ki jai. Annapurna Masko Annapurna Devi ki jai. Jai Gurudev. And this is the Madhav. Ида Мекхал Сундар Гопал Прабху ки джай. Джай. And ида Мекхала. Михаил. Мекхала. Мадхумангал. Мадхумангал. Мадхумангал Прабху ки джай. Джай. Индулекха Даси ки джай. Джай. Индулекха. With Индулекха, who is sitting with Индулекха? Индулекха, кто с вами сидит? Индулекха Диди, кто с вами? And Nilambari Dasi ki jai. Jai. Annapurna. Indulekha. Yes. And this is the Anadi Krishna Prabhu ki jai. Jai. Ladini Sakti Devi ki jai. Jugal Prabhu ki. Jai. Jugal Kishwar Das ki jai. Jai. Sundar Gopal Prabhu ki jai. Jai. Yadav Das Sundar Gopal Prabhu ki jai. And Anadi Krishna Das ki jai. Sundar Gopal Prabhu ki jai. And this is the Anang Mohini Didi ki jai. And this is the Madhusmita Didi ki jai. Madhusmita, are you Harsha? Okay. Madhusmita. Shyamananda Das ki jai. And Abhas. Hi, this is the Madhusmita Didi. And what is his name? Abhas phone. Don't understand what I tell you. And some another Prabhu. You can ask him this Jugal Prabhu. Nilambari Devi ki jai. You can ask him Samananda Das ki jai. You can Krishna Kamini, you can ask to Jugal Kishwar Prabhu, before he have some disease, corona. Now say they're okay?
Югала Кишор Прабху, Гурудев говорит, что раньше поболели коронавирусом, сейчас нормально все? Хари Кришна, рады-рады. Да, нормально, ну, более-менее выздоравливают. Ну, плохо себя чувствуют, ну, и лучше, и хуже, так, перемен. Now is okay, not completely, but sometimes better, sometimes worse, but mostly is okay. Okay, okay, okay. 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 What is the question? Jai Gurudev. Jai. So the question: if we offering bhoga to Krishna, and sometimes prasad touch to bhoga, so it is mean like prasad, like bhoga became prasad because some prasad touched to bhoga, but it doesn't offer yet. So can we just take this bhoga, delete from prasad? Wash and offering to Krishna, this bhoga, is prasad already touched to bhoga? What? I don't understand. Gurudev, if we are offering bhoga to Krishna, yeah, but some prasadam touched to bhoga by mistake. Yeah. So it means like bhoga is prasadi, because prasad touched to bhoga. Yeah, yeah. So what should we do with this bhoga? Can we just wash it and offering to Krishna? Or it is mean like prasadam touched to bhoga, it is automatically bhoga became prasadam. Yeah, yeah, automatically he became prasad, you know. Uh-huh. And if you want, you can mix the both, you know. If you want, you can mix bhoga prasad, you can mix and give to everybody. Like this, uh-huh, our temple, what happening? When something taking for Krishna, plate, making so many prasad bhoga, something taking and offer to Krishna, then offering Krishna, then what happening? Already this is the bhoga became prasad. And mm-hmm, after bring this prasad and mix this bhoga, then everything mm-hmm became prasad. Mm-hmm. But if it's different kind of bhoga, for example, we offering tomatoes, but tomatoes touch to potato, and potato doesn't offering, it is also became bhoga or not? Yeah, sometimes it became bhoga. It's necessary to little bit BKR, you know, little bit BKR. То есть, когда мы предлагаем ответ про бхогу, про прасад, когда мы предлагаем часть бхоги одного вида, например, предлагаем картошку, часть картошки предлагаем Кришне на алтарь, потом снимаем это подношение и смешиваем с тем, что осталось, это прасад, потому что мы часть предложили Кришну. А вторая ситуация, когда просто перемешалось, например, предлагаем картошку, а смешалось с помидорами, вот это уже не совсем прасад, здесь нужно быть осторожными. Okay, Radhika Dasi ki jai. Dayanidhi Prabhu ki jai. Any devotee left Lalita Sundari must go, okay? And you can ask everybody, okay? You can asking all devotees, they are okay? Gurudev у всех спрашивает, все ли у всех хорошо. Yes, okay, Gurudev. Okay. You can tell everybody must put tilak. Hey, every day must put tilak. Without tilak, you cannot chanting holy name. You cannot worship deity. You know, everything become impure. So must you put tilak. Don't delay about tilak. Все должны, просто обязаны каждый день ставить тилаки, потому что без тилаков ни харинам повторять нельзя, не божествам поклоняться. Поэтому не пренебрегайте тилаками. Каждый день ставьте тилаки, это обязательно. Yes. So when you put tilak, then your body offer to Krishna. And then your body became temple, you know, Krishna's temple. It's a different name, this tilak name, different. So one day, one boy did not put tilak, came to Mahaprabhu class, then Mahaprabhu kicked me. Mm-hmm. Then Mahaprabhu kicked to us also. Mm-hmm. Когда мы ставим тилаки, наше тело становится предложенным Господу, потому что тилаки необычные, там имена Господа, они защищают нас. И наше тело превращается в храм, когда оно украшено тилаками. Однажды один юноша пришел на занятие к Махапрабху без тилака, и Махапрабху выгнал его, потому что у него не было тилаков. Поэтому если мы будем ходить без тилаков, Махапрабху также отвергнет и нас. Хорошо. And tell everybody, try possible little bit preaching also. Making some new devotee who is the close to you, you know, making the new devotee. So Mahaprabhu, when become
Mahaprabhu before very gracious, colors person. When Mahaprabhu became devotee, when Srivas Pandit heard, he became so happy. Now our group became increased, you know. Our became increased, our group became telling, oh, necessary, our group became increased. You know, so Mahaprabhu, Srivas Pandit became happy. So necessary, you are try to as much possible who is the close to you preaching and make new devotee. И наставление всем стараться потихонечку проповедовать, рассказывать сначала тем, кто близок к вам, с кем у вас теплые, близкие, доверительные отношения. Когда Махапрабху стал преданным, вначале он был ученым, потом уже обратился к преданности. Шивас Пандит очень обрадовался. Он сказал, Махапрабху стал преданным. Это значит, что теперь наше сообщество расширится, наша группа увеличится. Поэтому наставление всем стараться потихоньку проповедовать, приводить новых людей, чтобы наше сообщество увеличилось. Хорошо. Yes, we try, Gurudev. Okay, спасибо. And then, okay. Madhumangal Prabhu, how are you? Madhumangal Prabhu, как дела ваши? Anadi Krishna Prabhu, how are you? Anadi Krishna Prabhu, слышно? Anadi Krishna. Как ваши дела, Гурудев спрашивает? Все замечательно, благодарю. Матаджи Индулекха передала такой. His Namahat going okay? А Намахата как будет? Были... Хорошо, все. Да, сегодня будет программа. Сегодня будет программа, yes. Будет киртан. Окей, окей, good. Есть новые люди приходят, интересуются. And some new people come. They interest. Okay, thank you, thank you. Everybody try become make namahat everybody. So все everybody become make namahat. Проводить намахаты по себе. Yeah. Gurudev and Mani Manjari has question. What? Mani Manjarichka, чего? Какой вопрос? Gurudev. Bola. Я долго размышляла над тем, зачем нам Господь дает негативные качества. Явно не для того, чтобы критиковать. И правильно я понимаю, что Господь наделяет нас негативными качествами, чтобы мы могли их обнаружить в себе и признать свою ничтожность. И тогда я смогу молиться именно из положения смирения. И так Господь обратит на меня внимание, как на самую падшую, которая нуждается в помощи. И, Гуруде, вы говорили, что когда... Любовь к Богу, бхакти, приходит в сердце, автоматически приходят и все самые хорошие качества. И вот почему вы еще ранее говорили, что никакая другая практика, кроме повторения святого имени и служения вайшнавам в саду санга, не способна изменить эти мои качества. И если я начну усиливать свой баджан, выполняя ваши наставления, то по милости я смогу обнаружить свои негативные качества и признать свою собственную ничтожность. И это поставит меня... Да, подхожу к этому. И поставит меня... Вопрос в том, что правильно ли я понимаю. Gurudev? А, Бола. Gurudev. So the question is, we have some bad qualities. Huh? We have some bad qualities, samanartha, like this. Yeah. So now we don't so much good person. And Mani Manjari asks if she understand properly. Krishna give these qualities to us, bad qualities, not to criticize, but if we have some bad qualities, we can be very humble because we understood we are very fallen and Krishna can help to us like Patita Pavana. So this is the first question. Why Krishna give bad qualities to us? So this is the first question. If she understood properly to this reason, we became humble. And the second part of question, you told that if bhakti come, all good qualities also come. So is it properly that if she will do bhakti nicely, if she will do bhajan nicely, all good quality come to her and all negative qualities go out? Gurudev. Krishna.
Кришна камни, сейчас Гурудев ответит, то есть молитва, да, когда я признаю, что я самая падшая, она привлечет ко мне Кришну, который спасает самых падших, и в сердце придет к нему любовь, и автоматически проявятся позитивные качества. А также, служа вайшнавам, да, если служить Гурудеву, то качество Гурудеву также будет проявляться во мне. Гурудев исчез. У тебя два дня, Лила, с Гурудевом просто. Просто мне не надо знать ответ на этот вопрос. Он меня мучит месяц. У него, может быть, зарядка кончилась, он говорил, что садится. Да, ну, спасибо. Ну, завтра. Или когда там, через недельку. Сейчас Гурудев звонит, отвечу. Харе Кришна, слышно? Харе Кришна, слышно меня? Харе Кришна, слышно. Гурудев сказал, у него зарядка кончилась, поэтому на сегодня лекция закончилась. Я спросила про вопрос Мани Манджари, он сказал, в следующий раз. Вот, и теоретически через недельку еще раз даст класс. Он сказал, что вроде как ему удобно. Я спросила, вам удобно вообще каждую неделю? Он говорит, ну, вроде да. Спасибо большое. Поэтому через недельку. Харе Бала. Харе Кришна. Харе Бала. Всем хорошего. Прости меня, пожалуйста, что я влезла. Переставь, все окей. Это же так Гурудев хочет. Кто не хочет отвечать? Я это принимаю. Это у Лилы Мани Манджари, да. Ситуация ваша не такая сложилась, что вот еще неделю ждать. Это ну, вот важно, чтобы люди готовили, ну, чтобы мы готовили правильно, чтобы мы не совершали ошибок. Да, прости, пожалуйста. Перестаньте. Все. Харе Кришна, всем поклоны, камень, или приезжай, давай быстрее. Ну, я опоздаю, конечно, ты понимаешь. Харе Кришна. Я поняла, давай, ждем тебя. Харе Бала. Да, ты рядом. Поклоны.